У брэсцкім парку воў-інэрнацыяналістаў завяршаецца рэканструкцыя мемарыялаў, устаноўленага ў гонар афганцаў і удзельнікаў іншых лакальных воў. Да адмеркавання апошніх штрыхоў адміністрацыя маскоўскага раёна на чале з кіраўніком запрасіла актыў афганскага руху брэста. Падрабязнасці даведалася Таццяна болтаць. Солдатский долг исполнен ими святоцы, порой ценой жизни приказ. и приказ. это находится вот здесь, в этом месте. На входе, да. на входе, на входе здесь. такие слова золотистым курсивом будут написаны на этом камене, который уже в худком часе будет сустракать гостей на уваходе у обновленный парк воинов-интернационалистов. Что день аллея набывая новое гучание, и каждая дробь сробится с уделом афганцев. От проектования объекта до выбору колеровой гаммы. усе як тады. Больше за 20 годов тому. Разом. Работы идут отповедно графику. Уже фактично завершено доброупорядкование прилегающей территории и обновлена центральная композиция памятного знака. Застается минимум. До речи, вечером аллея будет подсвечиваться. Мы удовлетворены качеством подрядных работ, удовлетворены архитектурным решением, которое сделал наш замечательный брестский скульптор. И считаю абсолютно правильным идею нашего руководителя города не искать новые варианты памятника, а пойти по варианту... аутенттичного памятника, хороший он или плохой пусть рассуддзіць нас время. Таму сёння ён застаецца дакладнай копіяй папярэдняга. Гэты памятны знак быў закладзены ў 90-х і з цягам часу пачаў разбурацца. Дарэчы, праграма по аднаўленні мемарыяла пачалася па по ініцыятыве старшыні гарадскога камітэтаксандра Палышэнкова. А адказнасць за выкананне праекта была назначана адміністрацыя маскоўскага района. отмечается 25-я годовщина со дня вывода советских войск из Афганистана. Это памятная дата, ее нельзя назвать праздником, очень двоякое такое толкование, но это очень серьезная дата для всех ветеранов. В Бресте в настоящее время проживает около 1500 ветеранов войны в Афганистане и около 150 ветеранов локальных войн. Ну вот для них, для них все это делается. И я надеюсь, что они по достоинству, как и жители города, оценят этот наш общий труд. Цікавое супадение. Сегодня у складе бригады, которая працует над реконструкцией мемориала, працуют два былых афганца. Очень приятно, что афганцев не забивает, что реконстру... идет реконструкция памятника, чтобы устраивать, будет не так раньше, красивее намного будет. Молодожены сюда часто мы выходные работаем, все молодожены сюда приезжают, нас не забивают. Хоть и маленькую лепту какую-то мы вносим, но мы вносим в это, в эту работу, в эту реконструкцию. У планах завершить усе работы до 11 листопада. Те, кто сегодня тут працует, марать, как обновленный мемориал стал центром проведения шматликих мероприемств. И как находящийся тут, каждый человек задумался и поклонился тем хлопцам, которые охверовали свое життя и здоровье на далекой афганской войне.